Всем привет! Вот Стефан, которого я пранковал, но он меня раскрыл. Здорово! Я к нему сегодня пришел. Сегодня мы будем показывать зверей Стефа. У него очень много зверей. Самый первый зверь, вот обычный, наверное. Все их знают. Кот и собака. Здорово, Табара. Посмотрите, у него здесь цепочка, он такой крутой. Вот Ева. Из Brawl Stars. Вот. И вот самый, необычный. Попугай. Мой любимый. Федя. Который кусается. Говно. Ами. Кролик. Ами. Ами. Да, ее зовут Ами. Ами. Вот морская свинка. Буся. Буся. И что, больше у тебя нету, да? И еще питомец. Типа питомец. Электрический. Электрический питомец. Максимка. Как Да-да-да. И Ладно. И поздравляйте мою сестру, у нее... Вчера был день рождения. Позавчера был у нее день рождения. Так что лайкайте за сестру за сестру Стефана. Поздравляйте ее. Да-да-да, ставьте лайки. И пишите комментарии с днем рождения, Кристина.